Добрый вечер, дорогие телезрители. Сегодня мы находимся в Советском научно-исследовательском институте. Нас сегодня пустили. Официально можно погулять по настоящему советскому заброшенному зданию. С нами сегодня Артем Шеннон. Друзья, вы долго просили, чтобы он пришел. Друзья, что хочу сразу сказать. Мы сегодня с Артемом Шенноном, поскольку он самый главный профессионал по континенту Евразия, по защитным сооружениям холодной войны, а тем более по советским, он нам все сегодня расскажет про холодные сооружения, про все вещи. Также мы для вас, поскольку в стране сейчас идет война, приготовили вот такой вот новый противогаз. В общем, мы хотим разыграть этот новый противогаз. Мы отправим любому телезрителю, который напишет в комментариях самый прикольный комментарий, почему вы любите канал Суперсус. Напишите, пожалуйста, в комментариях. И вот этот вот замечательный ГП-7 спасет 100 жизней кому-то. Отправим на 100 человек. Или на одного. А также сегодня самая главная цель нашего визита в Советский институт. Это, собственно, Артем нас хочет провести в защитное сооружение, в бомбоубежище, в укрытие гражданской обороны. Ну, сегодня, да, сходим, посмотрим, что там к чему, как оно сохранилось и насколько пригодно для приема укрываемых, потому что, к сожалению, в независимой Украине бомбоубежищ не строили, их абсолютно не готовились к таким вот событиям, поэтому используем, скажем так, то, что нам осталось от прошлой эпохи. Кстати, с меня смеются очень многие, и много с наших собратьев смеются с меня, говорят, что я идиот. А ты мне сейчас подтвердишь, что это не так. Я вам скажу, знаете, кто первый противогаз придумал? Зеленский. Подтвердишь? Честно говоря, не знаю. А я тебе говорю, что придумал первый противогаз ГП. Вот этот вот один и ГП-2 это изобрел профессор Зеленский. В натуре, да, но мы загуглим, если Просто да. типа с меня смеются постоянно, а на самом деле был такой профессор Зеленский, который придумал Ну, я это. не знал. Ну, вот будете знать, а с меня все смеются, так что я не дурак, я все знаю. Я пацанам сказал, что этого Ленина можно на eBay продать, но я так навскидку сказал, что от десятки зелени он пойдет. Просто мы же продавали всю жизнь на барахолке. Ты помнишь, что такой клочочек за там 300-500 долларов, 1000 у нас улетал вот так вот? Именно это перекупом. Это на барахолке за 3 копейки оно улетает, а через eBay американцам каким-то толкнуть, именно как вот этой советской эпохи, вонючей, не вонючей, но кто как считает. Ну да, продадим, купим пацанам теплик за эти деньги. Класс. А что это за это флаги всех республик? Да, всех республик. А украинский 2, 3, какой 4, флаг был? 5, 6, 7, 8, 9, 10. А я, кстати, даже не знаю, какой украинский. А, то есть не небо и СССР. пшеница, не было такого? Нет, ну там это на гербе была пшеница, а сам флаг, по-моему, вот этот вот как раз таки, который у него возле лба висит, у СССР флаг, красный с голубым, вот этот. Слышишь, там еще один какой-то есть. А Беларусь официально флаг себе такой же оставила, вообще не поменяла. Да, вот в Беларуси такой же, да. А там что, еще один? А, ого! Это ви все українка, Олена Косач. Кто? Олена Косач. Класс, видите, это украинская. Пускай вот это висит, наша национальная символика. И видишь, Россия подсасывает сбоку. Не, в натуре, что она тут делает? Ну, подлазит на Украину. Ты думаешь, тогда еще начиналось? Ну, конечно, Ну, подскакивал. мне кажется, что Либо это дело в том, Франция. что даже в советское время не умудрялись вот так вот на корню и бестактно уничтожать нашу культуру, как сейчас это делает Россия. Ну, Это то есть может быть еще... это действительно мракобесие. Даже в то время, когда, несмотря на все издержки и пропаганду и такое прочее, не умудрялись так истреблять украинскую культуру. Такого реакционного, как это на данный момент происходит, то есть то, что полностью все уничтожает, то, что вот украинская просто абсолютная ненависть ко всему украинскому, это, я считаю, то есть это недопустимо, потому что, это идет полное искоренение нации. Даже можно вспомнить обращение, скажем так, того человека, из-за которого это все началось, перед 24-м. Там как бы, если прочесть между строк, можно сказать, что
он направил всю свою деятельность как бы на полное истребление украинской культуры. Вот. И нации, ну, в том числе... А что это он тебе такое вздумал? Возомнил богом себя или что? Ну, вот как-то, и мне кажется, он придерживается политики, скажем так, в большей части, как Российской империи, поэтому, ну, в большей части это от Российской империи вот это вот все, ну, пошло, что украинцев нужно истребить. Захватчики! Куда мы идем? Да. Вот туда. Так что, в рубку? В рубку залезем сейчас. Ну пошли в рубку тогда пощемимся. А как туда залезем? Вот лестницу. Там есть очко? Да. Все, лезем в группку. Друзья, там закрыто с той стороны, мы хотим залезть в группку, но мы сейчас лестницу принесли и через лестницу залезем в группку. А там аппаратура, проекторы. Киноаппаратура, видеоаппаратура. Пойдем? Полинва, идешь в рубку? Я сьогодні вписалась тут в двіжушку. 100 днів. Я нікуди не лазила, я так сумувала. І тут мене взяли з собою. Дякую, що взяли з собою. Слышь, так глянь какой, тут вообще старинный рояль, глянь, с гербами. Поставщик его величества. А вон герб вообще, смотрите, какой тесненный. Кто разбирается в пианинах, тот поймет. Ну, это целый рояль. Смотрите, в общем, это рубка кинопроекторная, но мы проверяли, вход в нее заколочен гвоздями очень плотно. Но он можно попробовать нырнуть через шпарку. Правее, ставь. Выше, поднимай, выше. Давай, выше, поднимай. Что ты, давай, работай. Помогай. Помогаю. Батя, помогаю. Поля, а теперь шагай к парням и руками тоже шагай. Только не урони на голову себе. И на правое очко. Надо на правое очко. Артем, ты, блядь, сука, прикинь, провалился. А кто лезет? Летчик-испытатель нужен для такого эфемерного дела. Лестница развалится, провалится под ногами. Что там? Там телевизоры два стоят. Ну, может быть, ты чисто или Полина чисто теоретически пролезет, ну сложно. Там кинокамеры стоят, там очко такое. Да? Не, там просто шо, ну это... Я не знаю, может, можно толкнуть эти штуки, чтобы они показали. Артем, может, ты глянешь, что там? Ну, могу чисто теоретически глянуть. Ты же разбираешься в этих проникновениях? Конечно. Да, вдвойной надо. В запрещенные места? Чуть гуляем, все единственные повазки, которые сейчас можем в наше время себе позволить. Интересно, если Артем упадет, он мне голову раздавит или нет? Я, скорее всего, себе голову раздавлю. Давай на секунду пойдем глянем в двери. Да что глянем? Ну, тут будет действительно очень сложно и как бы толк. Слазь, Артем! Слазь оттуда! Тяжело держать! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Слазь! Изи-дризи. Поля, натяжку? Не, я саппорт. Что, Артем, расскажи про дырочку, как там? Ну, как, наверное, треть вот этих вот часиков. Дырочка. Где-то 3 часика. Вот такое отверстие? Так, пацаны, я поднялся, сейчас оценю. Ох, ебать, но еще под таким наклоном идет, капец. Тут знаешь, в чем прикол? Тут вылазить будет гораздо сложнее. Ой, тоже, да. Вон, друзья, видите, внутри стоит проектор, и он полностью перегорождает с собой залаз. Вот, я на лестнице посреди зала. Сейчас я штатив вытащу. Слушай, ну там очень классно. А? Там очень, ну, там полностью техника, аппаратура вся сохранившаяся. Ну, конечно. А куда бы она делась? Галидор, килонный контракт, дела, смесь кислоты. Сречитайте вам старая школа, уроки подрыва. Йо, там пропитаны этажи и квартиры. Друзья, очень интересно залезть в киноаппаратную, поэтому сейчас найдем альтернативный способ, чтобы туда пробраться, показать им киноаппаратуру всю. Но не забываем, что главная цель, это чтобы Артем Шена нам сегодня рассказал про бомбоубежище. Як високі нові?
Тут нормально можно пошнырить. Ну, курил, пахнет курил. А? Да. Ну так что тут люди курят. Смотри, кстати, такие ботиночки советские. Смотри, Поля. Да, я засну. Вот, смотри. Что написано? О, Вьетнам. Вьетнам. Да. Смотри. Вау. Это ж Вьетнам, дружно, когда это дружился. А, это эспандеры для... Ну, раньше люди ж больше были. Это между ног надо класть. Вот так. Куда между ног? Вот так. Мужчинам, типа? Вот так вот. На ягодиці упражнення. А? Це вправа на ягодиці. Дивись. Артист. Зачем оно целое? О, а это тебе. Черевичка. Блин, а если бы я второе нашла, я бы делала. Шмон. О, вот, смотри. Крона. Слухай, я хочу діти. Це тупо мій розмір. Зараз почнеться астма. Ого. Вау, Советская? Ну да. Утка В советская. натуре? Да. А ну покажи. Опа, босяцкая. Притараканился. Это именно бандиты подольские. Да, чтоб в сраку вот так це вот круто тактика. лязнуть. Да в детстве типа спрашивали, зачем тебе такие острые концы на туфлях? И ты говоришь, чтобы идешь какому-то лоху именно в школе по сраке, бах, и чтоб трусы, говорит, в жопу залазили. Опа! А те, что Черевичок-то подошел! Існує дві полінви. Полінва отака і полінва Две отака. сущности. Сейчас зацените, пацаны, какие здесь толстые двери. Посмотри, какие толстенные двери. Тющие. Интересно. Вли впритык к ней. Тише, включен микрофон. Да, это рубка, но она забита здесь гвоздями. Тут сотка, даже больше. Слышишь, ну идем тогда пока походим по зданию, а потом ближе к концу, то это попросим инструменту типов, попробуем открыть. Ну, либо через крышу можно зайти попробовать. Типа баррикадировать А вот начали? лестница еще наверх. Ну, давай глянем. Ну вот смотри, еще какая, причем. Друзья, к сожалению, с Сантус не попали мы в кинорубку. Но сейчас пойдем погуляем по основным нашим, которые есть в доступе. А потом в конце тогда откроем эту дверь, если не найдем альтернативного способа туда попасть. Хобот, сила, фон, могила. Мир всем своим, кого еще не совсем покрутил. Друзья, самое интересное мы оставим на потом, потому что там надо ломать двери или каким-то альтернативным способом туда проникать. А сейчас пока пойдем посмотрим убежище, а потом откроем ту секретную дверь. А Stone Island оригинальный у тебя? А? Stone Island оригинальный? Ой, не очень. Паль? Туалет, скажем так, очень тоже антуражный, правда, уже докатился до уровня деревенского сортира, к сожалению. Не ухаживали за ним давненько. А так, в принципе, такой старинный, да, интересный, необычный. Страшно? Кто застал такие кассеты? Я все детство смотрел вот эти кассеты. О, Киану Ривз молоденький. Киану Ривз, он в метро ездили, недавно фотки видел. Так я брал эти кассеты на прокат, был залог 3 гривны. 13 гривен платишь. Ничего себе. Чуешь, ты застал такое? Антоніо Ну, конечно. Бандерас. Охереть. Я тоже застала. О, призрак Лувра. Поля такого года. 97-го. А ты, Артем, какого года? 99-го. А ты застал кассеты Я такие? тебе старше? Конечно, да ты что? Боже, то я жінка, блядь, велика. А что там еще есть? А, вон этот Дольф Лунгрен, как его? Дольф Лунгрен, пацаны, кто знает? Дольф Лунгрен. Пацаны, пойдем чердак пробьем, может там есть какой-то выход интересный. Открыто? Ну что ж, друзья, проход открыт. Теперь идем наверх. Мелкое палево, нычковать постелькой гонево. И торпеду тоже часто пробивает. Нехитрыми маневрами попали на чердак, и сейчас попробуем через верх попасть в, собственно, кинорубку, чтобы не ломать ничего, через чердак зайти. Раз на раз не приходится, и ты это сам знаешь. Тем более, если на лбу написано, что употребляешь. Ладно, давай, пока не будем смущать людей, пойдем лучше в амбар сначала сходим, а то на потом оставим. Молоток типа возьмем, Да. откроем гвозди. Коротше, кіноапарат, ну, Сус пообіцяв, що потім молоточком обережненько там все розчавить.
гвіздочки повидьоргую, коротше, а зараз хочу дуже сильно зацінити бомбар, гермодвері, Бомбосховище. противогази, протигази, гази, протигази, дуже хочу в бомбарі. Сус, пішли в бомбар, бігом. Друзья, институт состоит из много-много количества цехов. Запутанное сталинское здание, вот такой как лабиринт. И вот стрелка уже почти на успех. Так что мы к цели. Направление правильно задано. Ой, а екіпар? Последний, 9. Все, друзья, едем в бомбоубежище. Вниз. Почему вверх приехали? Так, что за дела? Уже второй час пубертат ходит по зданию, уже никак не может бомбоубежище. Бомбарить не могу попасть. Что это такое? А ну давай раз сюда. Где она тут нажимается? А ну. Алло, комендант, давай открывай убежище, давай ключи. Пошли уже вниз. Жарко. Алло, комендант, чуешь? Ага. Понял. Понял. Алло, комендант. Алло, Давай открывай убежище, давай ключи. в бомбарь вылетаю. О, комендант. Хочу в бомбарь. Хочешь? Пойдем. Так что на лифте едем? Братан поедет на лифте. А что в бомбаре, страшно у вас? Ой, там опасно, пацаны, берегитесь. А чего? Сейчас все увидите. Оба! Увидим все. Боже, мне уже страшно. Мы 3 месяца не лазили никуда. 3 месяца. Пойдем. Мы только что клацали кнопки и чуть не застряли. Слышишь, да я такого не видел, чтобы лифт прямо в бомбарь спускался. Мы же только что ездили и чуть не застряли. Ого, смотри, Дракула. Сюда? То есть ключ только у тебя есть в случае чего? Ну да, А когда тревога срабатывает, вы сюда бегаете? конечно. В натуре убежище? Вау! Ого! Прямо так ключиками официально все. Я не знаю, как. Давай я поверну. О, там, проходите. Вау, свет горит. Первый в жизни официально захожу, чтобы так вот мне открыл комендант двери. Хорошо? Прошу к нашему шалашу. Ого. О, ничего себе. Пацаны, я вас тут закрою, а вы тут развлекайтесь. Все, шалить можно или нет? Нужно? Опа! Понеслась. Все, друзья, мы попали в настоящее бомбоубежище. Эти гермы сделаны, чтобы выдерживать в первую очередь ударную волну. Слушай, а ударную волну как от чего? От чего? Ну, от ядерной бомбы, например. Именно от ядерной? Да, ну вот эти бомбари, скажем так, это сталинской и хрущевской эпохи, они строились в 50-е, 60-е годы. Это более слабый класс защиты, то, что я уже сказал, повторюсь, они были рассчитаны на не сильно мощные ракеты, которые тогда были, средней дальности, еще тогда не было межконтинентальной дальности, они только начали появляться. Вот, поэтому заряды были еще не такие мощные. А вот, допустим, в сравнении Хиросима-Нагасаки, это единственное в мире, в человеческой истории, когда было применено ядерное оружие по 2 японским городам, были сброшены 2 ядерные бомбы, малыш и толстяк, одна в эквиваленте 15-18 килотонн, а другая толстяк, соответственно, 23 килотонны. Так это 23 килотонны. Хиросима и Нагасаки была полностью уничтожена, можно сказать, в труху сожжена. В одночасье погибло 80 тысяч человек. За час. В одночасье, то есть моментально. Пыльно тут. В одночасье. И радиус поражения составлял до 10. Это за 1 час? Это не за это в один момент, а в одночасье, за одно мгновение. То есть она взорвалась и все. 80 тысяч человек. А с применением, с последствиями, впоследствии умерло от онкозаболеваний около еще 180 тысяч человек. А сколько что до Японии? Но Япония довольно населенная страна. Чуть, Полина, сейчас мы зайдем. Давай. Хотя... И применением этих мер. Все, заходим в бомбарь, может тут опасно уже стать. И прошу обратить внимание, что это убежище закрыто на надежную двойную сигнализацию. Вот гиркон, и здесь еще колечко, да? И с той стороны еще 2. Вот, 1, 2, 3, 4. То есть вот так прозвучала тревога, мы забежали внутрь и закрываем за собой двери. Артем,
Я закрываю по твоему уставу. Да, давай, задрай. А ну, потяни. Да я Давай. не каши не наелся. Давай. О, все. Артем, а ты говоришь, что это не самая надежная Не гермодверь? самые надежные, они очень старые, но тем не менее ни одно бомбоубежище как бы современного ядерного оружия прямое попадание оно не выдержит. Чуешь, смотри, тут карта бомбаря получается, или что это? Ну так, я так понимаю, карта подвала, а бомбарь он... То есть тут можно под соседний корпус пройти? Ну да, да. Так, это, кстати, гермотамбур. То есть одна дверь, сразу поворот, который гасит взрывную волну, и еще одна дверь, да? Да. А, это вторая. Но это уже, кстати, более высшего класса герма, она уже укреплена, это чуть, наверное, это конец 60-х. А потолок здесь вот как-то специально укреплен швеллерами? Да, скорее всего швеллерами, может быть, более плотно бетон уложен. Наземный ядерный взрыв мощностью 1 мегатонна. А вот тут на картинке, если убежище будет находиться, ну такое, как мы сейчас, то где мы сможем защититься, а где нет? Ну, я думаю, что вот здесь как раз сможем. Ну, и даже вот здесь, но я думаю, то, что в очаге ядерного поражения там будет воронка, ну, где-то в своем диаметре полукилометровая. Ну, то есть, учитывая, какой сейчас мощностью обладает ядерное оружие. Но, опять же, на самом деле, ядерное оружие, оно же невероятно дорогое. Все эти ракеты, боеголовки, они стоят, просто невероятно. Бюджеты стран просто, там, одна ракета, она может стоить каких-то, там, просто триллионы. Долларов, реально? Триллионы, да, они очень дорогие. То есть, чтобы построить ядерную ракету, это нужны колоссальные бабки с бюджета, то есть огромные деньги. И просто так вот бить по гражданским объектам, это только, может быть, с точки зрения каких-то там политических центров это имеет смысл, но тратить дорогостоящие ракеты просто на людей, это не сильно имеет, это не то, что неэтично, это с точки зрения рационального, это затратно и нелогично. Поэтому, как правило, вообще эти ядерные ракеты были нацелены на применение по различным ядерным установкам, шахтам и прочему. Артем, скажи мне такой вопрос. Вот оно, ударило. Ну? И как сильно оно вонять будет? В смысле, вот оно закончилось, все потухло, воронка осталась и запах. Запах будет, наверное, как гарь, очень такой приличный. Слышишь, а может быть такая бомба, что вот 5000 мегатонн взорвали, и оно полетело над всем городом, чтобы говном воняло так, чтобы люди не могли жить? Смотри, это 1 мегатонна. А ты представь, вот у Советского Союза была царь-бомба мощностью 58. Малыш Пердун. 58 Чтобы зарядили мегатонн. туда какой-то запах вонючий, чтобы люди все просто от запаха убежали. По сути, что бомба, что ракета, это является как средство доставки, то есть туда можно зарядить хоть почту. Вот, допустим, когда разрабатывали в Советском Союзе первые ракеты Советского Союза, это вообще были Фау-2, так называемые, это разработки еще Третьего рейха, Германия, гитлеровская Германия, так называемый конструктор Вернон фон Браун, это были первые в мире ракеты. Но на то время это тоже было как очень баснословное оружие, которое всех боялись, они бомбили Лондон. Правда, она была очень такая себе по технологической части, она была неточная, у нее было очень большое круговое вероятное отклонение, но тем не менее Фау-2 показали как такое себе новшество, то есть люди себе по Лондону гуляли, и тут внезапно прилетает такая божья кара к ним на голову, и просто такого в мире еще не существовало, и это людей, мягко говоря, обескураживало в то время, то есть это 40-е годы, середина 40-х годов, и вот тебе летит такая ракета на голову, это серьезно, то есть Германия могла, то есть тоже вне зависимости на всю свою кровожадность, кадровые отборы и промышленный научный потенциал у них был очень высок, то есть потому что они смогли создать первые ракеты, которые летали на жидком топливе. Это был первый, можно сказать, первый шаг к именно технической прикладной ракетной технике. Слева решетка, телевизорские закрома. Формуляр-пулемет. Система Максима. Это какое-то вообще древнее. Я не знаю, можно это показывать или нет? Это карты прям вообще очень... Что там? Это ты нашел? Они заныканы там были? Да, какие-то интересные свитки, истории. Так это карта убежищ всей Украины?
Украина и Молдова. Вон написано. Да? Друзья, схемы бомбоубежища, смотрите, всего города Украины, Молдова там есть даже. А что это такое, Артем? Может, нельзя этого показывать? Да даже не знаю, может быть, конечно, да. Есть что-то полезное для нас? Ну, может быть, но правда, мне кажется, что для глаза обычного обывателя это может быть, скажем так, неподготовленному человеку на такое смотреть нельзя. Смотрите, даже тут российские есть какие-то схемы секретные. Друзья, здесь даже московские схемы нарисованы, какие-то станции, какие-то железнодорожные бомбоубежища. Что, Артем, нашел что секретное? Ну да, да. Ого, нашли мы карты, интересно. Обращение к российским военным. Как правильно сдаваться в плен? Тут карта бомбоубежищ всей Украины. Да ладно. Это, слышишь, карта Советского Союза или что? А что оно красное? Не знаю. Типа в крови? В крови? Да. Пресечем пьянство. Саня уже больше 2 лет не пьяничает. Идем дальше, потому что это еще убежище, тут целый огромный кусок. Это мы только зашли, ты представляешь? Сколько там еще всего? Цинки для патронов. Для патронов? Да, похоже, что это. Ну да, ПС. Смотри, это... вот написано. Военные наши. Кто разбирается, напишите 1080 штук. Вот и ключик для вскрытия. Похоже на патроны. Я смотрю, что в убежищах в советское время очень сильно, агитационная была мощь. То есть плакаты, картинки. Политическая и совместно с научно-технической. Смотри. Аве Мария! А. И умер. О! Вау! Смотри, в каком состоянии, глянь. Я таких ящичков не видел красивых. А что это такое? Ого! Пятерочки, но они новые, смотри, какие вообще нульцевые. Аж. Слышь, Артем, а вот сейчас, кстати, нас подписчики все завалили вопросами, мол, пацаны, где можно взять противогаз, намутите противогаз. Вот в современной войне, которая идет, насколько гражданскому человеку необходимо иметь противогаз, поможет ли это ему чем-то? Ну, это все в зависимости от того, какой противогаз. Ну, то есть вот это самое обычное, он защищает от угарного дыма, может быть, самых каких-то элементарных газов, испарений, но от какого-то там химического оружия, аммиака, это нужно все иметь специфические фильтра и уметь его применять. Ну, это нужно уметь этим пользоваться, потому что ты, скорее всего, себя убьешь неправильным использованием. Ну, я так понимаю, что маска, это, в принципе, вторично. Самое главное, это фильтр. Да, самое главное, это фильтр. Ну, маска, главное, чтобы она просто прилегала правильно к лицу, то есть... Пятерочка, твой размер. Да не открывай, да, так будет. Смотрите, кстати, кто не знал, мало кто выкупает, это старая советская сигнализация на двери. Идут вот такие проводочки на разрыв. И если злоумышленник пытается тупо распилить дверь, он разрывает проводочек и срабатывает сигнализация. Круто, я такого не бачила. А, не видела? Ні, я такого не бачила. А, є магнітик, а я не бачила, щоб щось так в двері було. Бля, тут бардак, конечно, такой. Вот здесь жили люди, принесли сюда кровать, матрас, даже пахнет человеческим присутствием. И вон, кстати, аварийник, смотри, как забаррикадировали. Аварийный выход из бомбоубежища. Смотрите, друзья, это на народ одевать, а это именно уже промышленного масштаба, чтобы именно Артем, фильтровать все убежище. так это такой же фильтр, Артем, или он технически отличается? Такой Ну, же. технически там просто больше различных элементов, которые фильтруют еще там от ионизирующего ядерного отравляющих веществ. Я тебя понял, слышишь, а ну-ка, попробуй включить, а ну. Работает. Только ручное нагнетание воздуха. Ручное нагнетание воздуха. Давно не включали.
Надо Конофея вызывать, что-то скрипит. Смотрите, в убежище создавалось несколько атмосфер больше, чем на улице, чтобы через щели не могло сюда зайти, а только выйти в воздух. То есть в убежище всегда повышенное избыточное давление создается, чтобы бункер нагнетался воздух и могло от воздуха только выходить. Зайти сюда ничего не могло, даже если разгерметизируется где-то. Смотрите, тут очень интересные пассажиры висели, что здесь даже сигаретки в гильзах. Сигаретки в гильзах поставили. Вот в этой комнате типы жили. Бля, тут же сыро, сука, холодно, пиздец. Вот, видите, здесь на картонках, прямо вот так вот, в тряпках, вон, на дверях, на деревянных, вот здесь вот жили, вот так вот люди ночевали. Ну и вот, что интересно, здесь, я не знаю, кто делал эти записи, вот, первый день войны, 24 февраля, и вот идут записи, 25, 26, 27, 28. Степан! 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 Иди сюда. Ключи от убежища находятся у коменданта. Спасибо большое коменданту, что завели нас сюда. Большое вам спасибо, комендант. Друзья, пока мы будем искать выход из убежища, поскольку комендант нас тут закрыл, я для вас оставил вот здесь вот видео. Зайдите и посмотрите, там такое видео, я старался для вас его приготовил. Вот оно лежит, вот такое классное видео. Зайдите, очень интересно. И посмотрите, вот здесь вот оно, вот.